Всем привет! Сегодня будем готовить напалм для розжига всего чего угодно. Розжига костров, буржуек, печек, щепочниц, финских свечей. Нам понадобится хозяйственное мыло и терка. Натираем хозяйственное мыло на крупной терке. Мыло хозяйственное натерли на крупной терке. Теперь берем пластиковую баклажку и засыпаем в нее наше натертое мыло. Мыло насыпаем в баклажечку, чтобы она была полная. Одного кусочка мыла хватает вот как раз в нашем случае на 0,33 литра баклажечку. И далее под горло наливаем бензин. Вот так вот по самое горло. Теперь закручиваем нашу баклажечку и ставим ее на сутки-двое в теплое место настаиваться. Прошли ровно сутки, напалм готов. Получилась вот такая вот паста. Сейчас вам покажем, как она работает. Из вот такой вот бутылочки очень удобно эту пасту наносить на дрова, на деревяшки, в печке, в буржуйке, в щепочнице. Так вот небольшой вот такой вот напалмик мы добавляем, разжигаем, и он горит. Работает данная паста хорошо в мороз, в сырую погоду, даже в дождь можно распалить любой костер, огонь, печку, щепочницу, буржуйку можно распаливать при помощи данной пасты. Горит очень долго. Вот даже мы выдавили буквально немножечко данного напалма, и он будет гореть очень долго. И поможет вам в сырую погоду распалить огонь. Вот так вот работает данный напалм. Для тех, кто ходит в походы, это незаменимая вещь. Бутылочку положили в рюкзак, и вы в любую погоду распалите огонь. Всем огромное спасибо за просмотр. Всем мира, добра. Всем пока.